І ми переходимо до нашого гостя у нас в ефірі Ольга Багрова, волонтер проєкту «Восток СОС. Дякую, що ви до нас прийшли. Ми будемо говорити про статистику, так, про статистику полонених та зниклих без вісті в зоні антитерористичної операції. Ну, перше питання, яке. Ну, от я був там і я, чесно, я не знаю, як цю інформацію взагалі збирають. Хто хтось є взагалі в країні? Хто збирає всю інформацію? Мається на увазі не з громадянського суспільства, так а офіційні особи, які збирають всю інформацію щодня по всіх фронтах на ну, всіх містах. Сколько людей загинуло, сколько захоплено, сколько раненых? Или такой статистики вообще нет? Ну, в том-то и дело, что государство на данный момент вообще не признает такой проблемы, как заложники, похищенные и без вести пропавшие люди. Отсюда выходит еще ряд проблем, то есть это тоже отсутствие статистики, отсутствие информации и отсутствие реагирования на такие случаи. Uh -huh. То есть со стороны государства не собирают статистику. Я так мне понимаю, известно. что вы э делаете что-то в этом направлении, пытаетесь как-то эту всю информацию систематизировать. Как вы получаете эту информацию? Uh -huh. Да, мы действительно пытаемся что-то делать, и началось все с того, что у нас есть телефоны горячей линии, мы помогаем с жильем переселенцам из Восточной Украины, и на нашу телефонную линию начали поступать звонки от родственников, которые потеряли своих близких. Угу. Также нам начали звонить и наличные телефоны, и звонят журналисты, эту информацию передают, теперь зная, что мы ее собираем действительно. Угу. Вот перед нашим блоком а, была информация о том, что вот информатор, да, и были номера телефонов, по которым можно сообщать какую-то информацию, и был имейл. Это наша mm -hmm. инициатива, да. А, вот, кстати, вопрос по поводу жилья переселенцам. Вы можете сейчас назвать линию, свою горячую линию, по которой можно с вами связаться? А, ее можно посмотреть на сайте, я, к сожалению, на изучении. Сайт «Востоксос», правильно так называется? «Востоксос.орг». «Востоксос.орг». пожалуйста, все кому нужно, потому что я уже вот, да. Сделайте чуть-чуть крупнее, а, наверное, да? Это телефоны горячей линии, по которым можно обратиться в части заложников. А есть телефоны, которые по жилью, и они на сайте в шапке написаны. Пожалуйста, потому что очень много людей, сейчас я знаю, в Киеве, которые переехали, просто это, ну, и не инкогнито. Собирайтесь вместе, нужно координировать эти действия, потому что действительно людям очень тяжело, и нужно как-то вместе решать какие-то вот такие очень бытовые вопросы. Людям негде жить физически, они живут друг у друга на головах, у родственников, у друзей, и это действительно катастрофа. Связывайтесь, я уверен, что вам помогут, те, кто может помочь, пожалуйста, тоже связывайтесь, потому что я знаю, что есть люди, которые могут пересадить свои квартиры, какие-то помещения нежилые, которые есть в пригороде или в городе. Мы э, с нашим громадским начали проект по поиску э, пропавших без вести тоже, и э, будем о них говорить, там каждый день какие-то фамилии мы называем, и у нас есть э, вот э, так, такое намерение. Какие-то другие медиа вам помогают, вам нужна вообще медиаподдержка в этом плане, вот, чтобы эту информацию как-то доносить. Конечно, медиаподдержка нужна, и мы сотрудничаем со СМИ, с телевидением, конечно же, потому что такую информацию необходимо публиковать, чтобы люди понимали, что происходит сейчас. Потому что заложников сейчас сотни и сотни, а мы знаем о десятках поименно. А на самом деле люди, которые остаются живы, которые, которых освобождают, они рассказывают о том, с кем они находились, где они находились, и сколько там людей, которых мы даже не знаем. И, безусловно, нужна публикация такого. Информации. Сейчас очень много информации о том, что вот я знаю, что пытались создать лагерь для беженцев в Барвеновке под mm -hmm. Славянском. Лагерь, кажется, пытались создать около Луганска, какой-то хотели Сватово, создать. Сватова. да. И Волноваха. И Волноваха, да. Есть ли эти лагеря, как они работают? Можете здесь есть какая-то информация, сколько а, в них людей? Да, есть такие лагеря. Я не знаю, сколько, сколько людей там конкретно находится. И на сайте МЧС можно посмотреть вплоть до камер, по-моему, то есть что происходит там и сколько людей. Но вы знаете, люди, которые хотят выехать из mm -hmm. зоны АТО, э, они пытаются выехать поездами сразу же в направлении того места, где они хотят остаться. То есть очень мало людей, э, mm -hmm. как бы, mm -hmm. ну если считать по звонкам телефонной линии нашей, они задерживаются в таких вот промежуточных пунктах, потому что mm -hmm. люди, если собираются, то они уже хотят ну, доехать уже туда, куда им нужно. То есть э... Правильно я понимаю, что вот в сами эти лагеря попадает не так уж много людей? Ну, по, -по моим как бы наблюдениям, да. Вот есть транзиты путь в Красноармейске, есть транзитный пункт Сватова да, действительно, это правда. Есть, наверное, системная какая-то, ну mm -hmm. не то что жалоба, а, наверное, недоработка, потому что нет ни одного какого-то межведомственного комитета, в который бы вошли, допустим, МЧС, МВД, СБУ, Минсус политики mm -hmm. и разработали бы какую-то, не знаю, единую систему реагирования на, на, на случай, ну не только, наверное, как бы заложников, mm -hmm. но и на случай переселенцев. И так далее, потому что даже в части переселенцев нет конкретной информации и статистики. Сколько переехало, да, неизвестно? Да, то есть публикуются, угу. допустим, Минсус политики публикуют 36 тысяч МЧС 40 тысяч, и этот сбор информации начался не так давно. То есть если волонтерские организации работают уже два месяца, да, вот в части вот переселенцев, угу. то МЧС делается всем как бы недавно. Вот это как раз вы сказали про пункты. Это вот я тоже знал про эти камеры. Вот смотрите, uh -huh. это камера, которая сейчас то, что происходит в лагере Сватова. Я не знаю, что конкретно она показывает, такая смешная картинка. Но окей. Вот то, что есть происходит в лагере Сватова. Есть еще одна видеокамера, которая установлена. Это, я так понимаю, это в Волновахе. Так, то есть вот просто лагерь так выглядит, так живут в таких условиях люди. Там это действительно палатки и Пока это выглядит вот именно так. Так я не буду убирать картинку, но чтобы было понятно. У меня другой вопрос. Вот хорошо, сейчас часть тепло, да, но там эти люди могут жить в палатках, могут жить в таких каких-то неприхотливых условиях. Что-то планируется на, планируется ли что-либо на зиму? Будут ли какие-то лагеря? Я была в МЧС в координационном штабе, uh -huh. и такой информации я не слышала. То есть есть такое убеждение, наверное, что все закончится вот до холодов, и эти люди куда-то разъедутся, uh -huh. либо вернутся и так далее. То есть о планах на зиму вообще речь никакая не шла. Uh -huh. С этим понятно. И еще вот, когда в Грузии, когда были эти лагеря, да, то людям предоставляли какую-то еще, я помню, насколько я помню, какая-то помощь была. Когда вот случилась грузинская mm -hmm. война в 2008 году, они их перевозили из Хинфала, из других городов, им оказывали какую-то помощь материальную. Эти люди, что они получают вообще-то? Ничего? Ничего. То есть просто возможность вот переспать в этих местах? Mm -hmm. Да, да. Их кормят там хотя бы? Да, кормят, да. Кормят. Mm -hmm. а, что касается вот без вести пропавших? Недавно было интервью господина Рубана, который вы читали в газете mm -hmm. недели, где он рассказывал, как это все происходит. Есть ли информация о том, сколько людей погибло в плену? Нет, такой информации нет. Опять-таки по причинам того, что ее никто не собирает конкретно, собирают инициативные группы, то есть эти группы разбросаны, и между собой тоже как бы, контакта у них мало. У нас есть список людей, которые, скорее всего, погибли, и которые ну как бы погибли наверняка, uh -huh. но статистики опять-таки такой нет. Uh -huh. Понятно, еще такой вопрос по поводу вот людей, которые остались там сейчас, да, я имею в виду, uh -huh. многие люди ну, не могут выехать, им какая-то помощь оказывается, те, кто вот Гражданские я ну, имею да. в виду. На самом деле выехать можно и выехать можно до сих пор поездами. А вот эта и... информация о том, что там выпускают только за деньги, это неправда. Ну вы знаете, у нас выезжают люди и мы их иногда встречаем, да, при необходимости, если им нужна какая-то там помощь, допустим, медицинского характера. И пока еще, если э, просто гражданский человек хочет выехать, э, то выехать можно, если не перевозить с собой никакие как бы предметы, которые вызовут настороженность mm -hmm. какую-то и так далее. Был один день, когда э, просто не пускали на ЖД вокзал, и у нас несколько человек просто не выехало даже при наличии билетов, их просто не впустили на перрон. Но в целом билеты есть, и из Луганска, наверное, даже проще выехать, чем из Донецка, потому что, например, со стороны Донецка билетов очень мало. Также есть мало, еще... потому что выезжает так много людей? Да, да, именно потому что билеты раскуплены на несколько дней вперед постоянно. Вот. Сейчас еще есть э, бесплатные э, несколько вагонов-поезда, которые следуют из Сватова через Харьков и на Киев, которые тоже можно которыми выехать. Uh -huh. вот. И не рекомендуем выезжать, допустим, своим транспортом, потому что нужно пересекать много блокпостов, но в, в целом при желании выехать можно. И как бы я рекомендую, наверное, это все-таки сделать и покинуть зону Ато, потому что уже очень много гражданских погибло. Это, кстати, удивительная общая история, то есть когда ты приезжаешь действительно там, э, в Днепропетровск. Или в Красноармейск, и поезд направ... Или, допустим, из Днепропетровска едешь в Киев, да? поезд, в Луганск, Киев, какой-то, или, про... uh -huh. или Донецк, Киев, да. И действительно, ты просто понимаешь, что из той зоны действительно едут люди. И ты не можешь туда попасть ну, потому что опасно просто туда ехать опасно, а оттуда и поезда абсолютно едут. Хотя, как же, ну вот uh -huh. есть граница, после которой просто это опасно. И мы, мы общался с людьми, которые там остаются. не остаются, которые выезжают. Вот в поезде мы с ними общались, когда они ехали сюда в Киев. Ну нельзя называть их счастливыми, но видно, что они рады, что они выехали. И они рассказывают тех, кто остались, и не могут выехать. И это тоже правда. Многих просто нет просто денег выезжать, просто нет денег. Есть, есть такие случаи, что денег нет. Есть э, просто, знаете, лежачие родители, допустим. Есть разные причины, почему люди остаются. Да. Не все могут мобильно собраться и уехать, конечно. Это правда. Это правда. Добрый. У нас была Ольга Багров, волонтер Востоксос. Дякую, что вы до нас пришли. Может, вы что-то еще повідомити поведомить, чего мы не спитали, не торкнулись? А, ну, наверное, можно сказать о том, что похищают людей по нескольким причинам. Просто, чтобы люди были, знаете, ознакомлены, значит, вооружены. Да. Есть нарушение комендантского часа, почему людей похищают. Такие люди отрабатывают, допустим, на металлисте копают окопы. То есть их используют как рабочую силу. Также люди работают, если они распивали, допустим, на улице спиртные напитки, либо если ходили без документов. То есть это те люди, которые потом отправляются на отработки. То есть я уже не говорю о журналистах-активистах, да, о группе риска, которая очень часто бывают в заложниках, и как бы было бы тоже очень хорошо себя обезопасить в этом. А вот как обезопасить себя? То есть, просто ты появляешься, ну и что, и, и вот как? Ну, есть проукраинские активисты, да, списки которых известны как бы сепаратистам и которых они разыскивают. То есть, нужно понимать, как бы, степень риска своей жизнью, да, там, и предоставление информации. То же самое касается журналистов. Просто еще есть разные цели похищения таких людей. Некоторых обменивают, за некоторых требуют деньги, а некоторые просто работают как рабочая сила. Mm -hmm. вот. Нужно это понимать и не подвергать себя риску хотя бы просто его ми минимализировать и mm -hmm. как бы. Не носить с собой, там, допустим, ноутбуки, планшеты, не фотографировать открыто и так далее. То есть война есть война, этого уже отрицать просто нельзя. И нужно понимать, что ты ответственен не только за себя, но и за своих близких, конечно же, которые потом будут обивать пороги СБУ, как это уже было не раз у нас. Угу. Да, спасибо большое. Это была Ольга Багрова, волонтер Восток СОС. Мы продолжаем наш эфир и у нас есть наш небольшой ролик по пленным который мы будем готовить, как я говорил, каждый день.